Недолгий путь по волжским просторам, и нашу команду доставили до места лова. В этот раз мы остановились на прорве напротив входа в Печорский затон. Выходим на свал, забуриваемся, и практически с первых лунок начинаются поклевки некрупного судака. Судак брал вяло, и поэтому было много пустых поклевок и сходов. Мы пытались подобрать к нему ключик. Пробовали ловить на ратлины, блесны, на балансиры. Но судак капризничал и лучше всего отзывался на спуск по течению мормышки с подсадкой тюльки. На одном месте долго не засиживались, так как на новых проборенных лунках рыбалка была успешнее. Близится вечер, рыбалка завершается, пора возвращаться на базу Аквахаус, ужинать и отдыхать.